Прекрасно. Ну, отличная маска, кстати. Всем привет, очень подходит под наш эфир сегодняшний. Сегодня будем общаться с Леоном Храпунским насчет его гастролей в Англии с труппой Сергея Полунина со спектаклем «Ромео и Джульетта». Так, всем привет. Ждем Леона. У меня какие-то веснушки. Так, принять. Так, что-то оно не появилось. Привет! Привет, привет, как дела? Хорошо, рада тебя слышать, видеть. Я тоже, я только что прилетел в Санкт-Петербург, поэтому я так немножко выгляжу таким уставшим, но... Потом поспишь. А Да, где ты да. был? Что ты делал? Я просто в Москву на день рождения к своему другу просто сюрприз сделал, вот, так что, да. Ну, а сейчас, сегодня, после этого я опять пойду работать, преподавать и так далее. Вот, так что такие дела. Загруженный график. Ну, слушай, не скучно, да-да-да, каждый день так. Ну, это хорошо. Слушай, а давай, наверное, я думала, нужно ли транслейт делать какой-то, но это займет в 2 раза дольше времени. Мне кажется, для наших англоговорящих слушателей можно какие-то части, да, например, переводить, ну, просто чтобы было понятнее, какие-то основные моменты такие. Вот. И я, наверное, прошу тебя это делать, потому что мне не хочется позориться. Хорошо, да, какие-то моменты, да. Я тогда могу сразу, если что, отвечать на английском, да, например, а потом на русском, либо поэтому. Ну да, или как-то так. Ты там сам знаешь, да, ты хорошо ориентируешься, я тебе доверяю полностью в этом вопросе. Так, давай, наверное, с самого начала, для тех, кто, допустим, мало знает с тобой, с твоим творчеством, ты расскажи немножко про себя. Ну, кто не знаком со мной, то меня зовут Леон, или полное имя Леонид, и так называют меня. Вырос я, получается, в Израиле, там я окончил балетную школу, точнее, я начал там заниматься балетом, а окончил балетную школу уже в Нью-Йорке, я переехал жить в США, в Нью-Йорк. После этого я танцевал с труппой Oklahoma City Ballet. Затем я прилетел в Россию, стал солистом в Государственном театре имени Леонида Якобсона и принимал участие на танце ТНТ, шоу 6-й сезон. Сейчас учусь в Академии имени Вагановой на педагога, и вот как приглашенный артист работаю с Сергеем Полуниным. Что-что? Давай быстренько переведем. Alright, so, alright, hi guys, who's watching us? Well, my name is Leon. I am a ballet dancer. I graduated ballet school in New York City. Then I worked in Oklahoma City Ballet. After that, I came to Russia as a soloist, and I've danced here in Russia for 3-4 years in St. Petersburg, and I was a participant in the Russian version of the TV show that calls So You Think You Can Dance. And now I'm just a guest artist with Sergei Polunin. So, yeah. Спасибо большое. Хочу сразу добавить для наших зрителей, что можно писать свои вопросы какие-то к нашему разговору, диалогу, и позже мы ответим. You can write your questions here below, and we will ask, we'll answer them. Так, ладно, давай дальше. Итак, самый главный вопрос. Как тебя угораздило? Да ладно, я знаю, что ты уже работал с Сергеем, да? Да, это получается уже 2-й раз я был приглашен к Сергею Полунину. Вот. А 1-й раз, это было 2 года тому назад, мы танцевали «Красную шапочку», это было в парке Зарядье в театре, и ставил тогда хореограф Росс Фредди.
И он в этот раз в «Ромео и Джульетте» тоже принимал участие. И тогда был, получается, Йохан Коберг, он был волком. А Лаура Фернандес, которая сейчас танцует в Станиславском театре, была красной шапочкой. Ну, поэтому да, то есть это уже не первый случай, когда я уже танцевал и был приглашен Сергеем Полуниным. Мгм. Так, хорошо. И почему именно сейчас тебя пригласили? Как это вообще случилось? Расскажи немножко об этом. А на самом деле это очень легко все случилось, произошло. Меня просто в Инстаграме написал Йохан Коберг, хореограф «Ромео и Джульетты», который ставил на Сергея Полунина и Алину Кожакору. Да, он просто мне написал в Инстаграме, ну, потому что мы с ним знакомы, он на меня уже ставил. Он на меня Да. ставил уже балет Дон Кихот, и там я танцевал Санчо Панса. И он ставил это 3-4 года тому назад, если я не ошибаюсь. И это было в Санкт-Петербурге, в театре имени Леонида Якобсона. И тем самым он всегда знал меня, мои способности, видимо. И он мне предложил, чтобы я прилетел. И, к счастью, все сложилось так, что не было никаких ограничений, все спокойно. Я прилетел в Англию, там, правда, надо было сдавать вот эти все тесты, ну, как и везде, вот. Но в любом случае это случилось, и я этому очень-очень рад, потому что сама постановка была красивая, и сама атмосфера, и сам процесс работы. И я всегда с большой радостью приезжаю, когда мы танцуем вот в команде Сергея Полунина. Мгм. Ну да, это такой балет, мне кажется, он какой-то прям супер особенный, я не знаю. Ну, Как-то особенно. Ну, вообще, ты Ну, знаешь, более особенно именно сама команда, вот целостная Мгм. команда, которую создал Сергей Полунин, то Мгм. есть и артисты, и световики, и дизайн, и костюмеры, и все вместе настолько все профессионально, и все друг с другом сработались, ну вот как бы не было никаких проблем. То есть мы на одной волне, и поэтому за короткий период, за 3 недели, мы 3 недели там были, то есть, ну, я был приглашен на Ромео и Джульетту уже в качестве как бы, то есть он Ромео и Джульетта Йохан Коберг ставил еще 2 года тому назад или год тому назад в Вероне, в Италии. Тогда было 10 тысяч зрителей, а в Англии это, получается, была премьера. И уже многие артисты, которые выступали в Италии, они уже знали порядок, хореографию, а я приехал впервые, и мне надо было выучить, ну, за короткий срок, вот, всю хореографию. Вот, так что, да. А расскажи, пожалуйста, сейчас на английском про то, что, коротко о том, что ты уже не первый раз участвуешь и в чем, где ты участвуешь. So this is not my this is not my first time that I work with Sergei Polunin. The first time was 2 years ago, and we had the Red Riding Hood, the choreography by Ross Freddy, and it was staged in Moscow. And now, after 2 years, Johan Koberg, the choreographer of Romeo and Juliet, he invited me to come and work again with Polunin team, and it was amazing. Like all the artists, dancers, costume designers, Sergei Polunin with beautiful ballerina Alina Kuzhakova. Um, it was such a pleasure. So it was my second time working with Sergei Polunin after 2 years of the break. Супер. Слушай, и сколько у вас было времени на репетиции? Ну, вот именно прям, чтобы репетиции. Ну, смотри, у нас, получается, начинался урок где-то в 11, в 12, и заканчивался репетиционный день около 7 часов, 6 часов. То есть, в принципе, каждый день не было выходных, но график не слишком плотный, так как, опять же, многие артисты, они уже танцевали эту хореографию до этого, Ромео и Джульетта, они уже знали. А сколько ты входил вот в партию? То есть вот ты прилетел, и ты репетировал свою партию, допустим, неделю, и потом вы вышли 2 недели, или вы прям 3 недели репетировали, а потом у вас был один показ, или как? Ну, мы 3 недели репетировали, получается, ну, как бы у нас какие-то были репетиции, да, там кусочек того учим, кусочек того прогоняем, какие-то дни мы практически, ну, не делали репетиции вот так таково, потому что мы также были как массовкой, да, сзади ходили, например, в балете, например, там, когда сцена, бал,
вот, да, в «Ромео и Джульетта». То есть нам надо было понимать, где мы находимся, где мы должны стоять, например, как взаимодействовать с главными солистами. Вот, поэтому график, он был, знаешь, такой гибкий, я бы сказал. Это не то, что ты как здесь сидишь, вот в России, да, вот любят так с утра до ночи сидишь, работаешь, вся жизнь, вот. А там все так налегке, так раз, два, пришел, знаешь точно свой график, и уже расписано на неделю то, что ты будешь делать, и какие репетиции. Дай бог, чтобы за 2 дня было известно, где ты там, когда чего. Вот. И вот именно, да, поэтому. А то вообще присылает ночью, да, там за день до выхода на работу, тут расписание. Поэтому, да, вот такие есть отличия. Да. И как? Так, что я еще хотела спросить? И как? Что хотела спросить и вылетела. Хорошо, расскажи, где вы выступали, как это было, волнительно или нет, генеральная репетиция, были, может, какие-то там, не знаю, форс-мажорные обстоятельства, вдруг там что-то, не знаю. Слушай, форс-мажорных обстоятельств вообще не было, все настолько... Может быть, из-за того, что все профессионалы, я не знаю. Не, ну на самом деле все прошло гладко, и сцена очень интересная, потому что мы выступали в Royal Albert Hall. Этому театру уже 150 лет, находится в Лондоне, в центре. И там арена такая, получается, повернута на 360 градусов. То есть, если мы находимся на сцене, приблизительно похоже на то, что как в «Заряде». Там тоже и сзади сидят, да, сцены, то есть на 360 градусов. И там немножко странно было танцевать в том плане ощущения пространства, потому что это не как на Мариинской сцене ты танцуешь, да, и ты не видишь зрителей, они как бы далеко. А здесь именно первый ряд, и было очень видно, насколько зритель взаимодействует с тобой, там у них взгляды и так далее. Поэтому немножко было волнительно, когда ты вышел первый выход свой в балете, а затем уже, как и все артисты, да, всегда как бы спокойно начинает растанцовываться и чувствует сцену. Но при этом у нас еще был прогон. В день спектакля мы начинали с прогона, поэтому мы все эти технические там, с декорациями, все мы наладили и уже ощутили вот это пространство театра самого. Но театр просто великолепный, он настолько красивый, и когда я только туда пришел, я просто был под огромным впечатлением. А расскажи, продублируй, пожалуйста, нам вот про особенности сцены, где вы выступали, про особенности. На английском, да? Угу. Может, на другом языке еще попробовать? Какой еще вы знаете? So I was saying that we had a performance on December 1st at the Royal Albert Hall, and this is amazing and huge theater. And this stage itself is not it's not a big stage, but also because the feeling being on stage is different than other theaters, because you have the view of 360 degrees, so everyone can see from front or from the back. And it took me a few moments to realize, it's a different stage and I have to get used to that. But we had a run through on stage on the day of the show, so we got used to that feeling, and the show went amazing. We didn't have any technical issues. Everything was smooth and nice, and I was very happy to be a part of it. Расскажи, сколько у вас было, одно? Еще раз, я тебя прослушал. Представление одно или несколько? Одно было, да, одно представление у нас было, к сожалению. We had only one show because this show was rescheduled. It was supposed to be 2 years ago, but because of the COVID restrictions and everything else, they rescheduled this performance on December 1st. Поэтому из-за ковида, да, получается, мы, то есть этот спектакль, его перенесли на 1 декабря. И если бы его бы не перенесли бы, кстати, я бы не станцевал бы, потому что, да. Кстати, интересно, как видишь, совпало, что, вроде неприятно, что перенесли, а вроде приятно, и тогда и ты уже...
Ну да, получается, потому что они выступили тогда в Италии, это у них премьера «Ромео и Джульетты» была, а после этого они должны были выступать в Англии, но туда я не был приглашен, потому что, во-первых, там и были уже все артисты, которые готовы, да, на той постановке, они должны были сразу туда улететь и выступать, но случилось то, что случилось, да, и вот, к счастью или не к счастью, да, ну вот, после вот столько-то времени я вновь вот сработался и, ну, работал с Сергеем Полуниным и его командой. Я даже преподавал там. Это так смешно. Йохан Коберг, он попросил, смогу ли я провести урок классического танца. Я такой, да, с удовольствием. И представляешь, ты преподаешь и ведешь урок артистам из Royal Opera House или English National Ballet. И тому же Сергею Полунину, да, ты там даешь замечания какие-то, и ты преподаешь. Но это на самом деле так, ну, интересно. Вот, поэтому для меня это еще было одним таким потрясением, то, что я не ожидал. То есть я прилетел туда, ну, в качестве артиста, но я не Да. думал, что меня попросит Йохан Коберг, чтобы я провел уроки. Но он знает из-за того, что я учусь в академии, вот, уже заканчиваю, поэтому он сказал, Леон, давай, ну, типа, русский урок сделай в русском стиле. Нормальный урок. Да-да-да, поэтому я был очень рад, что вот такая возможность была. Класс. И что? И действительно, ты один раз давал урок или несколько, или как-то тебя уже там прям поставили? И что, мальчик, давай. Не, я там несколько дней, получается, 3 раза. Сначала мне дали как А, просто пробный. а кто-то куда-то пропал педагог или почему? Или что? Или просто Нет, нет, просто как бы вместо другого педагога, потому что там были еще педагоги, которые работают в Royal Opera House, ну, в королевском балете. И они тоже преподавали, они были как приглашенные педагоги. Это тоже классно, то, что в команде Полунина, да, они приглашают каких-то других педагогов, либо вообще фотографов. Ну, опять же, потому что все как бы в одном таком потоке находятся, и все хотят помочь кому-то, приглашают, и, ну, естественно, как бы это не бесплатно это все делается, но в любом случае это здорово, когда есть такая возможность еще взять урок классического танца, там, например, у педагога, который из Австралии или который из Англии. Но и к этому же было очень здорово, то, что и я сам провел урок, и я и проводил, ну, в русском стиле, и для танцоров, которые вот, делали мой урок, они сказали, ну, им очень понравилось, они сказали, что очень русский такой урок, very Russian class. Хотя я не особо прям дал такой русский стиль урока, я миксовал все-таки. Вот. Но из-за того, что там они привыкли все время делать в быстром темпе все комбинации, а я им давал все комбинации в более умеренном темпе, поэтому для них это казалось немножко тяжелее, чем обычно. давай продублируем. Yeah. So we were talking about the classes. Like I had a chance to teach the ballooning team. Like I have few times, few days, and it was interesting because the artists that were in the ballooning team from English National Ballet, Royal Ballet, and from Italy, United States. It was amazing, you know, to give class to them and to Sergey as well. And it was such a privilege to me. And I gave like a Russian class, a Russian style class. And yeah, it's just like interesting. We also had few like teachers coming from Australia, or somebody was from England, you know, like, so it's an amazing experience, you know, to have also being not an artist as well, but also like as a teacher to teach, because I was not expected. Johan Koberg was just asking me if I can give class to this team, you know, and I was like, yeah, why not? And it just happened. Yeah. Да, это, конечно. Скажи, а чем отличается вот для тебя, например, принципиальное отличие русского класса, ну, так как это мне понятно, и австралийского, например? Я потому что даже не могу даже представить.
Если американский еще где-то там что-то можно, ну, для меня, да, потому что я там не училась, я не знаю, и как бы даже не была у преподавателей из Америки, но я могу предположить, вот, то насчет австралийского, допустим, вообще ноль. Ну, смотри, на самом деле в Австралии это достаточно американский стиль, то есть тот же американский стиль, он туда был, ну, завезен, что ли, хочется сказать такое слово. Поэтому он в стиле баланчина и также в стиле английского, такого, английской школы. И ну, достаточно похоже, как и в Англии преподают, и в Америке. То есть нету каких-то таких отличий, либо не отличий, а именно какой-то специфической австралийской школы. Ну, нет такой. То есть есть русская школа, итальянская, французская, датская, английская и американская, да, на данный момент. Вот. А кубинская еще есть школа. А помимо этого, ну, австралийской школы как таковой еще нет, потому что она еще не сформировалась, то есть она еще не нашла свой стиль. Поэтому это как бы микс американской больше и английской школы. Интересно. Так, спрашивают, so is he a trainer? Who, Sergey Polunin or no, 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 no. Well, no, Sergey Polunin is an artist. I mean, we were just dancing together as a team on stage. I'll be happy to see any classical ballet. Well, well, yeah. On YouTube at first. Yeah. So. Так, просили рассказать про танцы на ТНТ, но это позже давай. Так, я хочу знать, не знаю как кто, а я хочу знать про костюмы. Мне прям супер интересно, кто шил костюмы, чьи костюмы, они были готовы давно. Слушай, костюмы нельзя говорить, кто шил. Это анонимные дизайнеры, насколько я понял, и поэтому нельзя было ни писать, кто... Я на самом деле даже сам не знаю, кто сделал эти костюмы, потому что я хотел спросить, но потом я как-то забыл, поэтому я без понятия. Но костюмы сами по себе очень красивые, легкие. Они не насыщенные, не яркие такие слишком, но они сочетаются очень хорошо с декорациями на сцене. Там получается декорация, получается такой пьедестал большой со ступеньками. Его сделал какой-то итальянский дизайнер. Вот. Забыл имя, но это, получается, друг Йохана из Италии. И свет, кто сделал свет, это делал Костя, который из Питера. То есть у нас, получается, был еще один человек, который, представитель России, так сказать. Вот, получается, я, Сергей и вот Костя, который делает свет, дизайн. И он сделал обалденный свет в театре, и смотрелось очень тоже красиво. Вот. То есть, я так понимаю, у вас как бы, у Сергея такая набор группа, да, как из разряда фрилансеров балетных, да, и то же самое. Да. Все фрилансеры, кто по всем остальным техническим моментам, да? Да. Проект, в общем, вот проект. Ну, так и получается, потому что, и опять же, это получается так, что кто-то кого-то знает через кого-то, вот как, в принципе, везде, в любой профессии. Такая своеобразная. Знаешь, что человек делает хорошо. Да. А скажи, кто танцевал ведущие партии? Я, честно, даже вообще не знаю. Понятно, Сергей, да, И Алина Кожакоро, то есть это, получается, выдающаяся балерина, жена Йохана Кобарка, ей 40 лет, она танцует просто блестяще, великолепно. Она настолько танцует эмоционально и чувствительно, что ты просто проникаешься в эту историю любви и просто начинаешь, таять. Вот действительно, то есть я как артист, несмотря на то, что, я знаю, что мне надо там делать следующий шаг в какой-то момент, но я все равно смотрю на нее, и это производит большое впечатление. Помимо этого еще главное, там, получается, был Тиболт. Тиболт был Ник, который работает сейчас в Оклахома Сити Балет. Это там, где я работал, и это так смешно. То есть я уже улетел оттуда, когда
То есть, ну, он пришел туда недавно, но все равно мы знаем общих друзей, и это было так интересно, что вот кто-то тоже оттуда и сейчас здесь. Потом следующий был у нас Бенволио и Меркуцио. Бенволио это у нас был, сейчас я вспомню имя, божечки, этих людей я впервые видел в своей жизни, и мне сейчас стыдно, что я не вспомню имя. Хорошие люди, это главное. Отлично. Не, ребята, да, там, получается, Бенволио танцевал, он был главным солистом в шотландском балете, вот, а Меркуцио танцевал, который артист королевского балета. Они просто супер тоже танцевали, изумительно, и их трио с Сергеем очень сложно, был насыщенным техническими элементами, поэтому, да. Давай продублируем немного. Yeah, so you guys, we were just talking about the cast of the Romeo and Juliet. So Romeo was Sergei Polunin. Juliet was Alina Kuzhakova. Alina, she's the wife of Johan Koberg, of the choreographer of this beautiful production. And we had like Mercutio from dancer from the Royal Ballet, and Benvolio, he was the principal ballet dancer at Scottish Ballet, and Tybalt, he's the dancer in Oklahoma City Ballet, is the company where I used to dance. So it's interesting to see what a small world that, you know, he came and he told me that he's from Oklahoma, and it was funny because I used to dance there. And others from Italy, from United States, from Romania, from Serbia we have, and from Russia as well. So, yeah. Круто. Но странно, конечно, что только один показ был уже обычно там. Но опять же, один показ это из-за того, что перенесли эту дату из-за ковида. Вот, это... И к тому же я слышал, что туда назначить дату именно в Royal Albert Hall очень сложно. Там уже все расписано на года. Ну тогда да. И что, какие у вас планы дальнейшие? Уже какие-то есть? Или это все так, как бы, плавно? Пока еще ничего не понятно, потому что, в принципе, ну, как бы, получается, давно не было никакой премьеры у Сергея. Ну, то есть у него там был балет «Распутин», «Сакра», вот, а именно вот как балет спектакля такого сюжетного не было давно, и поэтому критика очень хорошая была, я читал после спектакля, на самом деле очень хорошие были отзывы. И получилось то, что Сергей сейчас в очень хорошей, в отличной форме находится. Мне кто-то писал, спрашивали, разве как бы, Сергей там в форме, как он танцует, и меня это удивило немножко, потому что, он действительно, он очень сильный танцовщик, и он здорово танцует, и он сейчас в отличной форме, поэтому я очень надеюсь, что этот спектакль будет показан еще здесь или в России, да. Угу. Ну да, было бы интересно, потому что все равно вот это такая европейская хореография, такими какими-то своими этими особенностями, со всем вот этим и нам это просто даже для развития нужно. Русская школа, понятно, русская, а вот... Да. А еще такой момент, что сам этот спектакль, он одноактный, то есть обычно же Ромео и Джульетта это же 3 акта, да, либо 2 акта, а здесь, получается, на протяжении 1,5 часа ты просто танцуешь на сцене, то есть ты зашел без антракта и как бы вышел. И это укороченная версия. И я когда спросил у Йохана Коберга вообще, как он додумался создавать Ромео и Джульетту, на самом деле у него не было это в планах. Он сначала создавал именно дуэт на Алину и Сергея для гала-концертов из Ромео и Джульетты. И потом оно как-то началось расширяться. И да, и произошел вот спектакль. Поэтому, мне кажется, этот спектакль еще хорош тем, кто не особо фанат балета, вообще не любит балет так особо. Прийти чисто посмотреть 1,5 часа,
То есть это не как там сидеть там оперу 3-4 часа, например, те, кто не любит сидеть долго, да, вот. Давай переведем это. So I was just saying that the Romeo and Juliet, the production of Johann Kohlberg, it was only one act, no two acts, no intermission, which was interesting because usually when somebody performing a Romeo and Juliet or who's a choreographer, they always have like 2 acts or 3 acts, and it was because first I asked Johann Kohlberg if like what made you create this ballet, and he said first he was just creating a duet for a gala concert. He was just making this duet for Alina and Sergei, and after that it somehow just developed to big huge production, and it's good to see this ballet if you're not a ballet fan, because it's just like a movie. You come and you watch like a short version of Romeo and Juliet, and it's amazing because it has everything, all the details and all the like moments, dramatical moments in this ballet. You still have it, and it's it's just a short version of Romeo and Juliet, but I love it. А как ему вот удалось, ты говоришь, что есть танцы, спектакле, но что тогда брал, за счет чего было сокращено? Ну, слушай, сокращено было больше именно за счет того, что вот именно первая картина, первый акт, там очень много всего, я не помню, но там, по-моему, всегда эти крестьяне, тусовки всякие, вот это показы, а там получается сразу, да, переход именно на бал. То есть там показывается история любви в начале Сергея с Алиной, как они встречаются, потом друзей показывают Ромео Бенволио с Меркуцио, и потом сразу в бал. И все. И оттуда уже все как бы остальное также есть. И священник есть, и семья, и Капулетти, и мама рыдает там, когда смерть там Джульетты, и все такое, и дуэт. Ну, все остальное как бы в принципе есть. Вот. Но именно с самого начала, да, оно как бы сокращено. Ну, я считаю, что правильно. Да, so it was mostly like starting this ballet from the ball. Before that, it had a few moments that was cut, like from the original ballet, right? But the rest, it was the same. Like it was the same dramatical moments that we have in classical Romeo and Juliet, and yeah. Какие у тебя планы? Может быть, ты куда-то еще планируешь кататься, слетаться, тебя кто-то пригласил? На самом деле пока планов никаких нет. Планы это сейчас здесь в Санкт-Петербурге быть, доучиться, преподавать. Сильно ли холодно? Нет, на самом деле нет. Сейчас не холодно. Сейчас где-то 0 градусов. Да? Я уже видела просто минус 22. Может, съездить в Питер, как раз Рождество, так все классно. А потом посмотрела на ваши градусники и такая... Нет, это получилось, я прилетел из Лондона, я попал как раз в мороз, когда тут было минус 27. И для меня это, конечно, было, там было плюс 10, плюс 5, это такой, а я в кроссовках прилетел. Я такой, ужас, думаю, и тут снег, и это, думаем, да. Но в итоге, знаешь, как бы я прилетел, и было красиво, потому что все в снегу, и сразу ощущается вот эта сказка новогодняя, вот. Сейчас, к сожалению, все растаяло, но на следующей неделе опять вроде бы будет мороз, поэтому вот. А я сейчас в Москве был, вот, в Москве сейчас красиво, снег лежит. Да, у нас сейчас неплохо здесь, да. Хорошо. И так, учеба, понятно. Ладно, расскажи тогда про танцы на ТНТ, я уже буду потихонечку тебя отпускать, чтобы ты все успел. На танцы ТНТ. Ну, танцы ТНТ, они происходили, когда это уже было? 2 года тому назад, уже даже больше, 2,5. Да. И получается, я когда ушел из театра, уволился, потому что мне просто надоело танцевать в качестве артиста.
И я решил попробовать себя в чем-то новом, и я просто сделал кастинг, и меня пригласили. Я помню, кастинг проходил где-то целый день он проходил, и я где-то 5 часов ждал, чтобы просто выйти в зале, станцевать, и на меня посмотрели. И я в тот момент так волновался, я не понимаю почему, но я помню, ну знаешь, когда танцуешь на Мариинской сцене, я не так волновался, как вот войти в этот зал, на этот кастинг и попасть, потому что для меня это было немножко необычным. И все, и после того мне сказали, вас будет ответ ожидать, как бы мы вам позвоним. И мне потом позвонили и пригласили. И я уже потом поехал на съемки в Москву. Проходили съемки в главкино, в киностудии. И в принципе, ну, там в целом я скажу, что многое что уже запланировано заранее. То есть там уже даже мне номер, я хотел номер показать более современный, современную хореографию, но мне сказали переделать больше на классический, балетный. Вот. А в итоге получилось так, что потом на втором этапе мне сказали, что недостаточно знать только балет. Вот. Ну, как-то так. Но в целом я очень рад, что я вообще там был, потому что меня очень хорошо показали, и люди как-то стали узнавать больше. Мгм. Расскажи нашим английским. I was just talking about my participation and of the Russian version of So You Think You Can Dance. It was like more than 2 years ago, and I was a bit nervous to come for casting, for auditioning, because it was held in a small studio, which I'm not used to that, and it's for me like I'm I'm less like excited or nervous if I go on huge stage and dance, because for me it's like a usual thing to do. But anyways, I after the cast, they invited me to go to Moscow, and we had a shooting day, and but it's pretty much planned on like TV show. They tell you what to do before, unfortunately, and so you have to follow their rules. And if you want to do something from your heart, or like you want to create another dance, they have to see it and decide whether it's gonna go on TV or not. So Да, ТВ-шоу ты хочешь, как ты делаешь, что ты класс oh, делаешь. I certainly love watching you do bar in an airport. Oh, thank you. It was this morning. I was just like, I put my phone and I was like, okay, let's do some bar, please. And like I was like, okay, I'm just gonna put it on Instagram later. Тебе никто Yeah, it was funny. пока ты делаешь станок. Кто-нибудь тоже такой же безумный, знаешь, я тоже так хотел, и рядом с тобой перчики, хоп-хоп. Слушай, да нет, потому что было мало людей, поэтому никто так не обратил внимания, но когда я уже не первый раз начинаю делать вот это фуэте в метро, и я то же самое сделал в Лондоне, и на меня, конечно, смотрели люди и там, и здесь смотрят. Ну, я что-то, знаешь, вот эта фишка, вроде бы так смешно, это, знаешь, я начинаю вспоминать, что вот Николай Цискоридзе, он везде делает фуэте на телевидении, ну, часто, да? А я что-то эту фишку как-то взял, и я стал ее делать именно в метро и снимать во всех городах. Несравненный оригинал. Да, да, так что интересно. Ну что, хорошо. Я рада за тебя, я рада, что жизнь продолжается, люди куда-то ездят, что-то делают. Да, надеюсь, это будет в том же духе, потому что действительно вот пандемия это дала большой такой удар на творческую профессию, мне кажется, те, кто вот путешествует. Пусть у нас всегда будет вот эта свобода, без ограничений, чтобы человек всегда мог кататься по миру, куда хочет, и без каких-то либо ограничений, потому что это, ну, действительно безумие какое-то, да, так вот брать, ограничивать наше какое-то движение. Если по природе мы, ну, как люди, да, мы должны всегда двигаться, движение — это жизнь, так что, да. Скажи, от чего ты максимально кайфуешь в профессии своей?
Ой, еще раз скажи мне, пожалуйста. От чего ты максимально кайфуешь в своей профессии? От чего я максимально кайфую в профессии? Ой, ну на данный момент из-за того, что я преподаю, я больше кайфую от того, что я преподаю именно и артистам, и любителям, и фигуристам, и гимнасткам, и всем-всем-всем. И от этого я больше сейчас испытываю какой-то кайф, потому что я вижу результат у людей, и это меня радует. Ну, это потому что не каждый, да, как мы знаем, не каждый артист хороший педагог и наоборот. Да, есть такое. И мне очень повезло, то, что, на мой взгляд, мне кажется, у меня вот это сочетание, то, что я и как артист, ну, состоялся, да, вот, и сделал, в принципе, ну, как бы уже достаточно, ну, станцевал в разных театрах, в разных странах. И как педагог уже у меня тоже есть много знаний, потому что я брал уроки с детства у различных педагогов, это все впитывал, плюс сейчас получаю образование, и вот это с опытом тоже приходит. Мгм. Ну да, тем более в таком а, образования. Ну Ой, я не что, знаю, это у меня прерывается связь, либо у тебя прерывается, я сейчас тебя не хорошо, услышал. да, чуть-чуть. Я говорю, классно, что, ну, еще, что ты в таком учебном образовании получаешь вообще там бесценно. То есть люди, которые тебе преподают в Вагановском, например, да, люди, которых нет, ну, равных. Ну да, действительно, я считаю, что именно школа балета для педагогов, ну и вообще в целом в академии у нас в Питере самая лучшая, потому что здесь еще вот есть те люди, которые танцевали, например, в начале 20 века, и это передается уже традициями, они знают, в чем суть классического танца и преподавания, а не просто так ты пришел на урок классический, да, и просто делаешь, занимаешься. То есть каждое движение имеет какой-то смысл. И именно вот эти руки, да, вот классические русские руки, вот манера исполнения, очень отличается от всех остальных школ, и это надо, конечно, сохранять, я считаю, и в дальнейшем передавать вот знания ученикам. Чем ты, собственно, и занимаешься. Да. Стараюсь, да. Я тебя благодарю за беседу. Спасибо, что нашел время. Я думаю, всем было интересно. И хорошо, что мы сегодня могли дублировать. Вот. И я надеюсь, до скорых встреч. Я желаю тебе, да, еще каких-то гастролей интересных. Возвращайся с историями. Спасибо большое за то, что меня пригласила. Я вот попытался рассказать плюс-минус вкратце, да, вот историю, вот одну из историй моей жизни, поэтому желаю также дальнейшего процветания тебе и всем людям, которые занимаются творчеством. Спасибо. Thank you for watching. Thank you guys, everyone who was here with us. Sorry for not answering all the question or not translating everything. Maybe someday we will have an interview only in English, so you know we can have it as well. Who But knows? thank you for being with us. Bye-bye. Все, всем пока, счастливо всем, Хорошо. пока, спасибо.